І знову в ефірі програма Наше здоров'я. Я Андрій Гардашніков. Я вас вітаю. Сьогодні в програмі гіпертонічна хвороба. Продовжені розмови з фахівцями Кіровоградського обласного кардіодиспансеру, Йога для чайників. Комплекс справ для тих, хто бажає зберігти здоров'я надовго. Рубрика туристотерапія. Яхтинг Черпионського рівня. Репортаж зі Світловодська. Давайте проведем небольшой ликбез. Какие факторы риска, какие методы лечения гипертонической болезни, дивіться в нашем сюжете. Елизавета Владимировна, что можно сказать о методах лечения гипертонической болезни? На сегодняшний день в основу лечения гипертонической болезни положено два основных таких столпа. Первое – это немедикаментозный медикаментозный Вид лечения. Сюда входят самые простые, самые банальные, но, однако, очень действующие мероприятия. Первое это отказ от вредных привычек. То есть пациент должен отказаться от курения, не злоупотреблять алкоголем. И это очень действенные методы, но они, к сожалению, о них пациенты часто забывают. Да, ничего себе, самые простые методы. Да, но э, они просто очень действенные. Поэтому э, и забывают об этом и врачи, и пациенты. Второе – это э, определенное количество э, времени, которое пациент должен проводить в физической нагрузке. На сегодняшний день считается, что 30-45 минут 5 раз в день пациент обязан проводить э, в виде физических аэробных нагрузок. То есть это езда на велосипеде, э, быстрая, например, ходьба или ходьба в ускоренном темпе, это плавание, это игровые виды спорта, то есть то, что пациенту будет приносить удовольствие. Следующим этапом является ограничение в диете соли. На сегодняшний день у нас очень много продуктов, которые содержат много соли. Это банальные чипсы, сухарики, которых очень много и в магазинах, и их любят употреблять, но в них огромное количество соли. Считается, что до 5 грамм соли должно быть у пациента, страдающего гипертонической болезнью. До 5 грамм. Каким образом человек может себе рассчитать количество соли, которое он может за день употребить? Если мы говорим о чайной ложке соли, то можно рекомендовать пациенту не солить пищу при употреблении, выделить это количество 5 грамм соли и досаливать пищу при употреблении уже в готовом виде. Тогда можно определиться, что не больше этого количества будет употреблено в день. Это мы говорим о немедикаментозных методах. Как избыточный вес влияет на развитие гипертонической болезни? Среди пациентов, страдающих гипертонической болезнью, у каждого второго имеется избыточный вес, ожирение. Мы определяем ожирение по такому индексу, который называется индекс массы тела или индекс Кетли четко есть связь, что при снижении веса тела снижается как систолическое, так и диастолическое давление. Поэтому пациентам, страдающим гипертонической болезнью, мы рекомендуем, если не нормализовать вес, то хотя бы постараться его снизить. Тогда уменьшится количество принимаемых препаратов и можно и пациент чувствует себя лучше. Мы знаем, что э, лечение от медикаментозного должно быть как минимум длительным, правильно? Нельзя пролечиться неделю и решить все свои проблемы. Почему? На сегодняшний день понятие курсового лечения артериальной гипертензии не существует. Все препараты, которые назначаются врачами-кардиологами, должны приниматься постоянно. То есть пациент, находясь в стационаре наблюдается врачом, ему подбираются дозы препаратов, определенные группы препаратов, которые он будет дома принимать уже ежедневно. В этом заключается как успех лечения, так и хорошее самочувствие, так и контроль артериального давления. А что будет, если вот, ну, человек пролечился, его ничего не беспокоит, он лечиться дальше не хочет, да? зачем пить таблетки, если ничего не беспокоит? Что человеку угрожает? Самое страшное, что может быть, это конечно же осложнение гипертонической болезни. На первый план выступают инсульты. а инсульты это инвалидность, инсульты это беспомощность, это осложнение в семье и трудности. Поэтому э, всегда нужно помнить людям, которые страдают гипертонической болезни именно об этих осложнениях. Расскажите пожалуйста поподробнее, какие существуют препараты для лечения гипертонической болезни. Существует несколько групп препаратов, которые мы можем использовать для лечения таких пациентов. Это ингибиторы ангиотензин превращающего фермента, это сортаны, это диуретики, это блокаторы адренорецепторов. Как назначить пациенту, какую группу препаратов, за это отвечает врач. И в этом искусстве врача подобрать ту дозу препарата, которая пациентам как хорошо бы переносилась, так и контролировала бы артериальное давление. А вот живут две соседки, две кумушки, да, у одной давление повышено, у другой давление повышено. Одна пошла к доктору, получила рекомендации, попробовала препарат, он ей очень понравился, и начинается обсуждение друг с дружкой. Да. Второй уже можно к врачу не идти, правильно? Каждый препарат имеет свои показания и противопоказания. И очень часто пациенты гипертоники имеют еще дополнительно какие-то сопутствующие заболевания. Это все учитывается доктором-кардиологом, и э, при выборе гипотензивного препарата учитываются все э, м, характеристики пациента. Йога як система психофізіологічної регуляції тіла та психіки сьогодні має неймовірно високу популярність в усьому світі і в Україні, звісно, теж. Унікальність цієї системи саме в тому, що кожен знаходить в ній те, що хоче. Головне тут визначити свою власну мету. Наш співрозмовник, журналіст Юлія Головкіна йогою захоплюється вже давно, і вона вважає, щоб займатися йогою серйозно, зовсім не обов'язково витрачати великі кошти на заняття у дорогих фітнес-клубах. Первое упражнение ⁇ суфийский круг. Садимся со скрещенными ногами в удобной позе, руки на коленях, глян мудре. И начинаем вращение телом, стараясь, чтобы голова при этом была неподвижной, а позвоночник ровный. Вот таким образом. Расслабляйтесь во время движения. Вдох, корпус тела движется вперед. Выдох назад. Постепенно круговые движения могут стать более энергичными. Выполняйте движение 26 раз в одну сторону и 26 раз в другую. Это упражнение освобождает энергию в нижнем отделе позвоночника, массирует внутренние органы и облегчает пищеварение. Следующее упражнение – прогибы позвоночника. Это упражнение стимулирует и растягивает нижнюю часть позвоночника. Беремся руками за лодыжки, и со вдохом прогибаем позвоночник вперед. А с выдохом назад. Делаем ритмичные движения, ритмичное дыхание. 26 раз или 52. В конце каждого упражнения делаем корневой замок. Подтягиваем половые органы, промежность и низ живота. И держим на вдохе 10 секунд. Считаем про себя. выдыхаем. Корневой замок в кундалине йоги очень важен, потому что именно в это время энергия должна подниматься вверх по позвоночнику. И если вы делаете эти упражнения довольно часто, вы чувствуете волну энергии, которая поднимается вверх, а потом спускается вниз. Если у вас сразу это не получится, не расстраивайтесь, все придет с опытом. Юлия, мне кажется, вот йога это все-таки такое достаточно широкое понятие. А почему все-таки выбран именно этот комплекс? Почему? Это комплекс из кундалини-йоги. Кундалини-йога – это одно из направлений, их очень много в йоге на самом деле. И я так думаю, что он был создан именно для западных людей, которые, которые любят движение, любят, любят ритм, любят быстроту. Вот. И он характеризуется тем, что он сочетает в себе ритмичное дыхание, ритмичное движение и чередование растяжения и расслабления. Мне очень нравится. И если говорить об этом конкретном комплексе, который я показываю, то это комплекс, направленный на оздоровление и поддержание в нормальном состоянии позвоночника, который, понятно, всему, всему голова, как говорится, потому что от, от, как, как работает позвоночник, так работают все остальные органы тела. Есть такое вот предубеждение, стереотип такой, что йога это обязательно вот стойка на голове, что-то такое экстраординарное, этот же комплекс выглядит, ну, похожим на обычный физкультурный, с какими-то определенной спецификой. Вот, то есть мы немножко неправильно получается йогу ну а в данном случае это можно сказать йога для начинающих или для тех кто не имеет времени желания возможности заниматься долго, упорно, как это занимаются действительно юги, которые практикуют, для которых это практика и духовный путь. Это вот этот комплекс, э, направлен просто на поддержание себя в хорошей физической форме. Упражнения действительно достаточно простые, их может делать абсолютно любой человек, без всякой физической подготовки, противопоказаний нет. Э, разница с обыкновенной э, физкультурой, гимнастикой, которой нас еще мы все в школе учились на физкультуре, в том, что здесь большое значение, большое внимание. Уделяется дыханию. То есть обязательно соблюдать вдох, выдох и в каком положении человек это делает. И обязательно такое понятие, как корневой замок. Я объясняла, что это такое. Это когда мы обращаем внимание не только на мышцы связки, скелет, мы обращаем внимание на движение энергии в теле. Вот, наверное, этим и отличается юговский комплекс от обыкновенного физкультурного. Следующее упражнение перекаты головы. Это упражнение э, устраняет напряжение в шее и стимулирует щитовидную железу. Для этого вы можете сесть э, в полулотос, если, если можете, конечно, в лотос, это будет даже лучше. Если не можете в полулотос, сидите как было, э, как прежде, со скрещенными э, ногами. Начните перекатывать голову сначала против часовой стрелки, приблизительно 1 минуту или 26 раз. А затем смените направление вращения и перекатывайте еще одну минуту. На вдохе голова движется назад, на выдохе вперед. Позвольте голове двигаться под своим весом, как бы перекатывая ее по кругу. Выполняйте данное упражнение очень методично, замедляйте вращение в точках напряжения. Боковые скручивания. Положите руки на плечи так, чтобы большие пальцы оказались сзади, а остальные спереди. Держите плечи параллельно полу. Начинайте скручивание, вдыхая вправо, выдыхая влево. Выполняйте повороты головы одновременно с поворотами корпуса. Постепенно вы должны почувствовать усиливающее вращение позвоночника. Руки разворачивайте вместе с корпусом без напряжения. В завершении упражнения вдохните, задержав дыхание, выполните корневой замок. Выдохните и расслабьтесь. Данное упражнение открывает сердечный центр и стимулирует верхнюю часть позвоночника. Скажи, как долго ты этот комплекс делаешь и какие вот общие изменения в твоем организме ты заметила? Где-то в районе лет двух или трех раз четыре-пять в неделю. Хотелось бы чаще, конечно. Занимает он приблизительно полчаса, можно сделать дольше, потому что упражнений очень много, я показывала не все. Ну вот если делать в районе 30 минут, этого в принципе достаточно для обыкновенного среднего человека, чтобы уже через месяца-два почувствовать себя значительно лучше. Если говорить об изменениях конкретно, то у меня болели колени. Ну, так не так чтобы сильно но фоново фоново время от времени мне тяжело было спускаться по лестнице после того как я начала это делать через два месяца абсолютно все прошло я забыла что это такое но потом уровень общей энергии повысился оптимизм жизнерадостность работоспособность наклоны в сторону сожмите руки в замке за шеей и наклонитесь четко в сторону наклоняя локоть в пол вдох выдох в обратную сторону В результате этого упражнения улучшается работа печени и толстой кишки, развивается гибкость позвоночника. Следующее упражнение ⁇ пожимание плечами. Самое простое упражнение в комплексе. Вы поднимаете плечи, как бы пожимая ими, на вдохе и опускаете их, бросаете как бы вниз, на выдохе. Так 26 раз. Это упражнение устраняет напряжение в плечах и расслабляет верхние спинные мышцы. Что касается уровня, так сказать, преподавания, вот тоже есть такой стереотип, что нужно только учиться у определенных учителей, там, навороченных по йоге и так далее, и так далее. Многие за это дают большие деньги, ездят в другие города и так далее. То есть получается все, абсолютно все тут можно постичь самому? Это в зависимости от тех целей, которые человек ставит. Если он ставит целью своей стать действительно йогом, я себя так не позиционирую, чтобы было понятно. Вот тогда да, он, желательно, чтобы он нашел учителя, желательно, чтобы он ездил на семинары, желательно, чтобы он занимался под руководством этого гуру. Если мы говорим просто о поддержании себя в хорошей физической форме, то это можно делать, купив книгу, занимаясь самостоятельно. Вреда это точно не принесет, точно. Или, например, открыв интернет, есть видео-уроки, и заниматься по ним. Вот так делаю я. Я думаю, что это гораздо лучше, чем ничего не делать. Вот. Ну а если кто-то хочет действительно серьезно заниматься и учиться, ну, в добрый путь, это очень здорово. Следующее упражнение – кобра. Лягте на пол, ладони на полу под плечами. На вдохе медленно прогнитесь позвоночники. Сначала тянитесь вверх носом, затем подбородком, отталкиваясь руками от пола. Затем каждым позвонком до тех пор, пока не прогнетесь назад до предела, не напрягая мышцы нижней части спины. Концентрируйтесь на растяжении, идущем от самого сердечного центра. Дышите медленно и глубоко или выполняйте дыхание огня. Это упражнение укрепляет нижние спинные мышцы, устраняет напряжение в спине и уравновешивает поток сексуальной энергии с энергией попочного центра. Заканчиваем комплекс упражнением лягушка. Для этого вам нужно встать на корточки, оторвав пятки от пола и поставить руки впереди себя. Вот так. Дальше мы поднимаемся резко вверх на вдохе и опускаемся на выдохе. Так, 26 раз. заканчиваем упражнение щипцами. Держимся за большие пальцы руками, наклоняемся как можно ниже, дышим глубоко и равномерно, восстанавливая дыхание. Упражнение лягушка настраивает все органы нашего тела на гармоничную работу. Юль, ну и вот теперь как бы по результатам, как часто ты болеешь вообще, есть ли такие какие-то серьезные проблемы? Серьезных проблем у меня нет. Болею я в среднем раз в два года. Ой, вот. У меня э, нет головных болей, нет постоянных, у меня не, не болит спина, вот, колени, руки, ноги, слава Богу, уши, глаза, все в порядке, все на месте. Я считаю, что благодаря тому, что я занимаюсь, это, это так, потому что раньше я болела чаще, по крайней мере грипп у меня был регулярно, как у всех нормальных людей, ангины были. Вот. Я считаю, что даже при тех минимальных усилиях, я считаю, что то, что я делаю, это минимальные усилия, полчаса в день это очень немного. Особенно если мы говорим о своем здоровье. И я могу сказать, что э, я экономлю на лекарствах, я экономлю на этом полчаса времени и, и здоровье, в принципе, вам обеспечено. А что еще, Юля, вот, допустим, по привычкам в питании, или там, допустим, ходишь ли ты пешком на работу, что еще делается, кроме этого? Иногда я, когда прихожу с работы, э, ну, хочется, естественно, есть. Но если я поела, я только через два часа могу сделать йогу. Поэтому я сразу делаю йогу. И потом мне есть не хочется. Понимаете? То есть это идет приток энергии откуда-то из другого места. Я, конечно, ем это, понятно, но я ем меньше просто, чем мне хотелось бы, если бы у меня с большим аппетитом после работы я пришла. Потом по поводу моих привычек в жизни, то я стараюсь действительно ходить пешком на работу, стараюсь лишний раз не проехать на маршрутке. Вот. Что касается специальной диеты для занятий йоги, она может быть, она может не быть. Вот есть такое стереотипное убеждение, что все йоги вегетарианцы, я не вегетарианка, но я могу вот спонтанно переходить на вегетарианство, там, есть мясо месяц-два, а потом опять, например, начать его есть. Это абсолютно ограничений никаких нет. Ну, я опять-таки повторяю, я себя не позиционирую как йог, я себя позиционирую как человек, который занимается йогой ради своего здоровья. Зазвичай туризм сприймається як кормиційно розважальна тема, але саме завдяки йому можна оздоровити тіло та душу. Як лікуватися за допомогою природи, за допомогою сонця, повітря, води? Дивимось далі. 888 діб тривала навколо світня подорож наших співвітчизників, як сменів з міста Київ. Екіпаж яхти Купава перетнув світові океани, побував в багатьох країнах світу, і ось вони повертаються на рідну землю. Портовый город. Ось так щиро та з доброю заздрістю вітали світловичани своїх співвітчизників, які за два з половиною роки здійснили незабутню подорож навколо світу. Першими їх зустрічали працівники світловодського шлюзу, і саме вони, першими у Світловодську привітали екіпаж з поверненням на батьківщину. Яхта Купава стартувала в Україні у 2009 році. Пройшла 28 тисяч миль, і майже після трирічної навколосвітньої подорожі поки що пришвартовується у світловодську. Дев'ятиметрову дерев'яну яхту Полотонник 27 років тому побудував 61-річний капітан судна Юрій Бондарь. На борту яхти поруч з капітаном ще один яхтсмен, чемпіон України з вітрильного спорту Андрій Зубенко. Як нам стало відомо, на перших етапах команда налічувала чотири особи, серед яких був і український кінорежисер Михайло Ільєнко, автор відомого художнього фільму Той, що пройшов крізь вогонь. Отже, яхту Купава.

а вони виходять, вам! Ми вітаємо екіпаж Яхти Купава на Світловодській землі. В листопаді 2009 року яхта проходила місто Світловодськ. Потім в грудні вийшла за Чакова і зараз у нас квітень. Як з мене київський, Бондар Юрій Васильович, капітан цієї яхти, його команда повертається назад. Вони вже... Їх зустрічали в Очакові, в, в Запоріжжі, в Кремльчиці, і сьогодні вони в нас. Звичайно ж, не могли не поспілкуватись з відважними спортсменами, і ми. Тож нам вдалося почути багато цікавого. Зокрема, що під час подорожі виникали і небезпечні моменти. А це шторми, крижані затори, люті морози, екзотичні шкідники, які знищували корпус яхти. Тощо Ви там о, зазначили при зустрічі, що найстрашніше це наші чорне море. А Чому? как бы получилось, что мы только начали свой поход. Но ну, это был декабрь месяц, это зима. И шторм, шторм в Черном море оказался такой самый сильный. Мы так, ну, сразу как бы дал нам. Вот. И потом оказалось, что он был сильнее, чем вот все остальные, которые у нас были. Очень тоже плохие ситуации у нас. Но Черноморский шторм оказался самым таким серьезным для нас. У нас даже был переворот лодки, перевернула ее. Мачта вошла в воду, все внутри перемешалось, все эти вещи. С камбуза кашу находили на, на потолке. Единственное, что не выдержала электроника, залилась соленой водой. Радиостанция вышла из строя, компьютер, ноутбук вышел из строя. А с а Маратом встречалась? Слава Богу, нет. Но ожидали. Ну ожидали, ждали, готовились встречи с ним, но, наверное, потому что хорошо подготовились, вот они встретили. Ну, и не Ну, Слава богу. Нам очень много дали советов, как от них избежать. Мы шли в шторм, как раз когда они в шторм не выходят. Мы шли вдоль побережья Омана и Емена, вот, вплотную к берегу, что позволило нам, как-то избежать. Конечно, выключили огни, выключили огни ночью. Убрали отражатель, чтобы меньше mm -hmm. рада окна взять. Ну, правда, были нападения, но уже не пиратов, а этих рыбаков. Просили еду, просили воду, просили сигареты. Вот, были. Но когда они нападают, ты не знаешь, кто это. Поэтому все на нервах было. Но тем не менее. На згадку про зустріч у світловодському яхтклубі Юрій Бондар та Андрій Зубенко посадили деревце. А далі спогади, побажання колегам та юним яхтсменам вірити в себе і бути сміливими. Це дійсно настоящі спортсмени, це дуже гарні люди, які завжди прийдуть на виручку, якщо буде така необхідність. Ну, це люди з великої букви. На мою думку, вони зробили набагато більше ніж роблять наші політики, пройшовши навкруги світу і. Якраз показавши світу, що є така держава як Україна, тому що за нас дуже мало зараз знають. Знають тільки, що є брати клички, що є Чорнобиль, що є країна, яка незалежна, але, на жаль, на сьогодні ще не відбулася як держава незалежна, що є проблеми. От якраз такий похід, дальній похід, на такі маленькі лодочки, показав, що українці це відважні мореходи, хоча хлопці з Києва там немає. Моря, там є київське водосховище, воно вважається морем, але вони вийшли, вийшли досить пізно, як для такого переходу. Вони проходили Світловодськ, коли вже закінчувалася навігація, це було 14 листопада, і вони встигли пройти останній шлюз Каховський, якраз уже за день до закриття навігації. Потім вони ще стояли в Очакові, там були певні технічні в них проблеми, вийшли з Очакова. Якщо я не помиляюсь, 12 грудня. Це якраз тоді. Находить час штормів в Чорному морі, вони якраз перший же перехід на Стамбул попали в дуже серйозну ситуацію. Юрій розказував, що яхту перевернули, і тоді він не сказав, що один з матросів випав за борт. І тільки врятувало те, що в нього була страховка. Це пояс був страховичний, він був прив'язаний. І потім, коли вже яхта піднялася, її достали з води. Ну це десь через 5 хвилин. Але зима 12 грудня, ви розумієте, коли велика хвиля, страшний шторм, і людина за бортом, але вони. Витримали перший перехід до Стамбула, завершився і далі пішли, вони далі було там багато цікавих моментів. Ну, Така ситуація. Зараз вони повертаються назад. Це люди відважні. Я їм по-доброму заздрю, я не можу зараз поки що покинути сім'ю, бізнес. І ви випередили моє да. запитання, чи у вас такої мрії немає? Мрія є, мрія є, але ж поки що я, на жаль, не вільний, Не можу собі на 100%. Дружня, довгоочікувана розмова з нашими земляками, представниками Надніпрянської флотилії на чолі з Валентином Козарчуком тривала до пізнього вечора. А далі дорога додому, до рідного Києва, де їх чекають близькі та рідні. Сподіваюся, що ця краса навколо вже дещо зміцнила ваше здоров'я. І не забувайте, здоров'я це найцінніший капітал.